Свої перші кроки у житті він зробив під звуки музики. Вона настільки захоплювала майбутнього піаніста Павла Ігнатьєва, що батьки вирішили розвивати талант дитини. Спочатку були уроки в музичних школах, потім консерваторія, а згодом Павло отримав можливість побачити світ. Свою майстерність він вдосконалював в академіях Польщі, Австрії та Німеччини. Зараз його називають музикантом нового покоління. Він грає джаз та класику, а ще дуже емоційну авторську музику. Доброго утра, па. Спасибо доброе утро, большое, Марина, что доброе утро. Время. Друзья. Пришли к нам 9 апреля в столичном доме художника. Состоится ваш концерт, достигать невозможно. Да, это уже в эту субботу. Вот буквально минуту назад вы говорили о том, что это будет невероятно особенный концерт. Что будете играть? Я в этот концерт хочу сделать несколько, осуществить несколько экспериментов. Я всю жизнь, например, мечтал, чтобы под мою музыку танцевала балерина. Это впервые будет? Это будет впервые. Это будет маленький эксперимент. Например, я в этом концерте хочу исполнить свою первую именно джазовую, свинговую композицию. Я первый раз на этом концерте хочу исполнить первую классическую композицию после 15-летнего перерыва. То есть поиграть совершенно разнообразную музыку. Получается, вы учились в академии, учились классике, но классику не играли. И теперь вы возвращаетесь к Да, классике. я сделал перерыв какой-то вот длительный, скажем так. Волнуетесь? Есть немножко, но самое главное все-таки я собираю энергию, собираю силы, чтобы потом сам момент концерта можно подарить было всем. Я знаю, прозвучат кавер-версии известнейших мировых песен. Скажите сейчас, что будет? Пусть это будет сюрпризом, Пусть хорошо, сюр... потому что это очень известная действительно всем людям мелодия, и я думаю, что для них это будет немножко неожиданно, даже услышать это вот на фортепиано, скажем. У нас в профайле вас, информация о вас была, также информация, что вы многому научились, в том числе и в Германии. Вы сравнивали образование классической игре на фортепиано, например, за границей у нас в Украине. Есть вам чем поделиться и сказать, что вот мне хотелось бы, чтобы здесь было у нас по-другому? Или наоборот? Какие ваши впечатления? Да, мне хотелось бы, чтобы у нас было немножко по-другому, чтобы нас относились к ученикам немножко более деликатно. С уважением с самого начала, даже когда человек еще маленький, когда он только начинает. Выкликать. Вы хотите свободы? хочу. Пожалуйста, у нас это свобода в Снеданке Спасибо. вам предоставлена полностью. Павел Игнатьев, невероятнейший пианист, сейчас сыграет для всех зрителей снеданка. Одна из его, мне кажется, как и не одна, а все проникновенные мелодии звучат у Павла. И сейчас у нас есть возможность послушать эмоцию. Паш даже специально взял такую штуку, чтобы так садиться. Как да, настоящий да, пианист. Вот, вот, как... Да, просим. І невероятно емоціональна 9 апреля, столічний дом художника Павел Днячів. Приходіть слухайте і вдохновляйтесь. Дякуємо всім, побачимося, обов'язково. Бережіть себе і свою родину. Далі міняю жінку і побачимо завтра о 6.45 у сніданку з 1.30.